Здравствуйте, вы смотрите «Время X» на информационном канале Севастополя, в студии Мария Оболенская. В Севастопольском государственном университете создан Институт общественных наук и международных отношений, который будет вести гуманитарное направление, в том числе журналистику. Подробнее об этом сегодня мы поговорим с директором Института общественных наук и международных отношений Севастопольского государственного университета Иваном Александровичем Чихаревым. Иван Александрович, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, можно смело сказать, что резонансная новость не только для Севастополя, но и непосредственно для самого университета. Почему возникла необходимость в такой структурной реорганизации, скажем так? Необходимость в любом шаге в развитии университета определяет ректор. И, в принципе, можно действительно говорить, что это идея Владимира Дмитриевича Нечаева. Он сам является политологом, доктором политических наук. И, в принципе, он еще только приехав в Севастополь в качестве исполняющего обязанности ректора в апреле прошлого 2017 года высказал эту идею. Она более широкое звучание имела. Это была идея о новой роли Севастопольского государственного университета как форпоста, в том числе и гуманитарного, интеллектуального, информационного влияния нашей страны и Севастополя в регионе Причерноморья или Большого Средиземноморья, как мы сейчас его называем. Поэтому эта идея ректора, в принципе, она была поддержана коллективом института, мне было доверено право каким-то образом подготовить вот этот вот новый шаг в развитии университета. И вот в конце 2017 года, в начале этого года он был сделан и оформлен официально. Если говорить масштабно, какова цель данных изменений? Главная цель – это, конечно же, развитие. Мы сейчас говорим о необходимости трансформации университетов, российских университетов, не только Севастопольского государственного университета. Этот процесс переживают все российские и даже большинство мировых университетов. И поэтому в поисках новой ниши в экономике знаний, в связи с тем, что на образование высшее все больше и больше спрос на интеллект, спрос на ум, действительно университеты развиваются, ищут новые ниши. И важность, наверное, этого шага в том, что впервые в истории севастопольского образования высшего появляются направления подготовки, которых не было. А если посмотреть еще более глобально, мы должны это делать, потому что мы преподаем историю, международные отношения, и у нас есть такой глобальный взгляд. Можно это сравнить, наверное, с приходом, вернее, возвращением в данном случае России в регион. Это не только Крым и Севастополь, это в целом южное направление внешней политики страны. Вот представим себе, там, допустим, строительство Санкт-Петербурга, да, начала 18 столетия, потом основание Академии наук как некой институции, которая могла бы поддержать присутствие российского государства в том регионе. Поэтому что-то сравнимое происходит и сейчас. Или если говорить о севастопольском опыте, да, не переходя, там, допустим, питерскому и московскому, очень интересная может быть аналогия. В начале 20 века было создано училище, императорское морское училище, собственно, сейчас в Голландии. Это одна из частей кампуса Севастопольского госуниверситета. Конечно, это военно-морское училище, мы понимаем. С другой стороны, вы же представляете себе, что такое подготовка русского офицера флота. Это не только военное образование, это классическое образование, это иностранные языки, это, в конце концов, балы и стихи. То есть это мягкое гуманитарное влияние. И именно таких специалистов, такого рода интеллектуалов, офицеров, людей готовил в том числе и Севастопольский, один из высших образовательных таких центров. Поэтому это закономерно. Россия возвращается в регион, в большую средиземноморскую политику, образуется, укрепляется южное направление внешней политики страны. И для этого нужно такое вполне серьезное гуманитарное, интеллектуальное подкрепление. Если мы говорим о специальностях, о каких конкретно идет речь? Прежде всего, есть традиционные социально-гуманитарные направления подготовки, которые мы уже продолжаем развивать. Это история, естественно, такая фундаментальная социогуманитарная дисциплина, перевод и переводоведение, потому что те задачи, о которых мы сказали, но со всей очевидностью требуют мощной лингвистической языковой подготовки. Это другие науки социального цикла, социология, философия, естественно, политология, но от их какого-то такого общего, обязательного для всех студентов какого-то кусочка в образовательных программах мы переходим к их развитию как самостоятельных направлений подготовки. То есть то, чего пока еще не было в Севастопольском высшем образовании. Так, а как же с техническими подразделениями, что тоже немаловажно?
Ну, это важно, действительно очень важно, потому что, в принципе, мы традиционно и, в принципе, в российском образовании, в севастопольской традиции, севастопольского политеха, ориентируясь на их развитие, никоим образом им ничего не угрожает, они продолжат развиваться. Более того, точно так же, как одним из приоритетов является развитие вот этого гуманитарно-международно-политологического кластера, точно так же важнейшим проектом станет, в частности, Институт национальной технологической инициативы, который также будет развиваться и, наверное, тоже в ближайшее время, но здесь не хочу брать на себя лишние полномочия, когда решит Владимир Ильич, ректор, он будет создан, когда решит ученый совет, но он будет тоже одним из таких мощнейших локомотивов, драйверов развития Севастопольского университета, и поэтому технологическое образование не только не уходит в тень, оно в ближайшее время получит очень яркое, очень перспективное развитие. А будут ли еще какие-то новые подразделения, которые войдут в структуру, которые вот сейчас не были вами озвучены? Вы имеете в виду структуру Да, университета? да, да. Ну, естественно, концепция развития университета разрабатывается, она уже внесена в Министерство образования. Ну, об этом, наверное, правильнее спрашивать у ректора. Еще раз повторю, это его исключительная прерогатива, но вместе с учредителем, с Министерством образования и науки, вместе с городом, который важнейший тоже субъект в развитии университета. Но концепция предусматривает действительно в том числе структурное развитие университета. Так, немножечко забегая вперед, вот об инициативе Института технологической инициативы, национальной технологической инициативы я уже сказал, но будут, наверное, наверное, подразделения, напрашивается подразделения, связанные с развитием города, региона, Мгм. Институт развития города, да, давайте так назовем. И, безусловно, они тоже в ближайшее время как-то будут оформляться. Ну, немаловажный вопрос касается кадровых решений, да, по поводу преподавательского состава, кто останется, кто будет преподавать, будут ли новые преподаватели. Ну, на сегодняшний момент мы всех сотрудников, которые работали раньше в гуманитарно-педагогическом институте, в других подразделениях университета, мы всех постараемся сохранить. Мы не принимали и не будем пока принимать никаких кадровых решений. В любом случае нужно самому коллективу, в конце концов, ну, познакомиться друг с другом в новых условиях уже, да, каким-то образом понять новые требования, задачи, стратегию, каким-то образом объединить усилия для этого. Может быть, кому-то, собственно, из сотрудников это не покажется, да, каким-то значимым для них проектом, но пока что мы всех будем стараться сохранить. Что касается специалистов, ну, опять же, возвращаясь к сказанному, со всей очевидностью, такой масштабный проект, такой амбициозный проект требует привлечения специалистов, но не будет никаким, значит, приоритетом, никакой специальной отдельной задачи привлекать абы кого, там, да, лишь бы это был кто-то новый, внешний, там, или из Москвы вместе со мной. Вопрос в том, чтобы самые лучшие специалисты на конкурсной, возможно, основе, это тоже одно из требований вот концепции развития университета, приезжали в Севастополь и приносили практическую, конкретную пользу в развитии университета, вносили вклад, повышая цитируемость, повышая научные показатели, передавая свои уникальные компетенции, ну и в конечном счете принося славу университету. Опять же, возвращаясь к тем классическим образцам, о которых я сказал, это совершенно нормальная практика. Точно так же в Санкт-Петербурге или в Московском императорском университете первые профессора и длительное время, да, профессора были либо из Германии, либо отечественные преподаватели, прошедшие обучение в зарубежных университетах. Это мировая практика. Это для нас важно, потому что в том числе университет, тоже один из значимых акцентов для ректора, это субъект публичной дипломатии. То есть он сам по себе может менять, он может делать разницу, менять картину, собственно говоря, международной ситуации, да, международную ситуацию вокруг Крыма, вокруг Севастополя, привлекая сюда ученых из разных стран, студентов из разных стран, и меняя их представление вообще о том, что здесь происходит, говоря с ними на одном языке, показывая особенности и все богатство нашей культуры, культурной традиции, всю ее связь с европейским или через Византию с христианским миром. Это, конечно, по-другому совершенно это может выводить из изоляции. Ну, я не сказал бы, что и сейчас регион находится в изоляции, но это тоже инструмент, один из инструментов, который позволит нам, может быть, официальные барьеры преодолевать. Ну, задача амбициозная, действительно. Мы говорим об идее такого национального университета, да? Да, действительно, это классический университет. У нас есть в
в федеральной системе высшего образования определенная градация. Есть университеты с особым статусом. Два университета – это московский и санкт-петербургский, о которых я уже несколько слов сказал. Это университеты федеральные и региональные опорные университеты. Ну вот федеральный, сейчас Крымский федеральный университет. Действительно, объективно статус Севастопольского госуниверситета, на мой взгляд, может и, наверное, должен быть выше, потому что это университет в городе федерального значения. Это университет, который уже включает в себя 10 институтов. Он становится классическим в том плане, что включает в себя очень широкий и разнообразный спектр направлений. Ну вот в императорской России классическим назывался тот там лицей или учебное заведение, где изучались, допустим, древние языки. Вот если мы уже, так сказать, языковую подготовку развиваем, наш институт становится в этом отношении таким центром образовательным, то мы уже, наверное, имеем больше оснований, чтобы говорить о том, что мы классический университет. Ну, будем каким-то образом, наверное, дело не в статусе, дело в содержании, в контенте, в том, каким образом мы обеспечиваем качество образования, интерес к нам на федеральном уровне, качество научных исследований. И главное, все-таки у нас сегодня это красной нитью проходит, какой-то реальный вклад в обеспечение интересов России, Российской Федерации в регионе. Вот если мы сможем такой вклад внести, тогда можно претендовать на статус. Иван Александрович, на ваш взгляд, почему вы считаете таким успешным синтез точных и гуманитарных наук? В этом залог успеха вами Да, было да, да, сказано. я говорил об этом в интервью. Действительно, это общемировая тенденция. И в последнее время, ну даже можно говорить о нескольких последних десятилетиях, открытия образуются на стыке, появляются на стыке наук. Это действительно мировой тренд. Что нового может быть в последние десятилетия, это то, что очень активно к этому синтезу подключаются социальные и гуманитарные науки. Потому что до этого они как-то рассматривались, да, как в классических университетах шутят, науки естественные и противоестественные, да, они Да-да-да. где-то в своем, ну, действительно, у них своя судьба, связанная в том числе и с политическими, с историческими судьбами нашей страны. Но в последнее время они все активнее участвуют в этих синтезах, как, допустим, говорят некоторые ученые, что происходит синтез нано, био, инфо, когнитивных и в последнее время плюс еще и социальных наук. То есть вот в этом едином комплексе знаний, в междисциплинарном комплексе, действительно вот в такой рамке возможно рассмотрение современных процессов. Ну и в плане структурирования образовательных учреждений действительно создаются структуры не монопрофильные, там, как факультеты, как это было в истории с отраслевым образованием в Советском Союзе, а такие вот комплексные структуры. Там, ну, можно посмотреть на международный опыт, там, институт там, здоровья или институт человека. То есть там целый ряд дисциплин, там, от физики до иностранных языков, да, возможно, которые в едином синтезе позволяют этот объект увидеть многомерно, с разных точек зрения, и увидеть какие-то новые связи. А что бы вы пожелали тем ребятам, которые планируют пойти учиться в ваш новый институт? Ну, мы не будем сейчас обещать, что будет легко, Правильно, вот, не надо. поэтому нужно пожелать терпения, трудолюбия и, на самом деле, стойкости. Потому что если мы в Севастопольском университете, да, мы должны понимать, что и та образовательная модель, которую мы хотим построить, будет требовать очень серьезных усилий, внутренних, личностных, для того, чтобы освоить те образовательные программы, которые мы предложим. Еще раз хочу сказать, что наши амбиции простираются не только на то, чтобы громко заявить, но и программы мы тоже построим так, что их, наверное, не совсем просто будет осваивать. Более того, мы планируем, сейчас это обсуждается в стадии обсуждения, но мы планируем предложить нашим студентам осваивать сразу два профиля подготовки, то есть, допустим, политолог со знанием иностранного языка с дополнительной квалификацией, там, переводчик, допустим. Это совершенно по-другому звучит и делает привлекательным, учитывая, что диплом все-таки, там, в кавычках, санкционный, это определенный бонус. Но вы понимаете, что это двойные усилия, и это огромное внутреннее напряжение. Но оно того стоит, потому что действительно, если получить такое образование, можно уверенно себя чувствовать и в разных, там, потом уже не идти куда-то за вторым, а постепенно либо идти в магистратуру и получать какой-то научный или практический профиль, или пытаться в разных сферах себя найти, имея такое вот базовое универсальное бакалаврское образование. Я поблагодарю вас за содержательную беседу, пожелаю Спасибо больших большое. успехов. Спасибо. Дорогие друзья, я напомню, что сегодня мы разговаривали с директором Института общественных наук и международных отношений Севастопольского государственного университета Иваном Александровичем Чихаревым. А мы с вами увидимся в программе «Время X» на информационном канале Севастополя. В студии работала Мария Оболенская. До новых встреч!